поздравляю всех слушателей Радио Энерджи с Новым годом и хочу подарить стихотворение. Ты зима, не робей, подари нам Новый год, эгегей, и потом уходи и лето приводи, и все. Поздравляю Радио Энерджи и всех его слушателей с новым 2017 годом. Желаю вам, чтобы он был безумно энергичным, чтобы вы ставили перед собой цели, чтобы вы добивались. Чтобы в этом году вы наконец-то закружили крепко, сияли ярко, чтобы мир закружил вокруг нас. И пусть ваша жизнь всегда играет, как самая настоящая музыка, дарит эндорфин и мурашки по коже, вот как на Радио Энерджи. Спасибо вам. Желаю всего самого наилучшего, пусть все мечты сбываются. Поздравляю всех слушателей Радио Энерджи с Новым годом и желаю, чтобы этот год был лучше, чем предыдущий. Здоровья, счастья, любви, любите, будьте любимыми. И пускай весь следующий 17-й год Энерджи никогда не покидает ваше тело. Будьте счастливы, здоровы и любимы в новом году. Пускай все ваши мечты сбываются. Я вас очень люблю. Желаем вам неожиданных приятностей и приятных неожиданностей. Чтобы все-все-все ваши мечты сбывались. Верьте в чудеса, они сбываются. И крутых подарков у вас под елкой. Спасибо вам, то, что вы есть. Спасибо, что слушаете Energy. Спасибо, то, что слушаете мои песни, ходите на концерты. Я желаю вам оставаться вместе с нами. Пусть каждый день вы будете счастливы. Просто каждый день. Любите друг друга, крепкого здоровья вам. Чаще обнимайтесь. Успехов, крепкого здоровья. Хочу пожелать вам, чтобы мечты сбывались, чтобы вы были окружены самыми близкими и любимыми людьми. Целуйтесь, обнимайте и вообще любите эту планету. Я спешу поздравить всех слушателей Радио Энерджи с Новым годом, ведь новое – это хорошо забытое старое. Правильно же? С Новым годом, друзья, загадывайте желания, пусть они обязательно сбываются. Я лично всегда загадываю 12 штук под каждый бой курантов, поэтому не стесняйтесь хотеть много. Я уверен, что в этом году у вас все получится. Верьте в свои мечты, они обязательно сбудутся. Будьте счастливыми людьми, это не так сложно, как кажется. И почаще обнимайтесь. Пусть все будет хорошо.